Об'єктах з масовим перебуванням людей, в тому числі розташованих на території міста Миколаєва, приведені у підвищену готовність обласної та місцевих комісій з питань евакуації. Евакуаційної комісії міста Миколаєва і Жатневого Миколаївського району начали свою роботу Значит, по городу Миколаєву на засіданні комісії за счет откуда будет. Города, області, довести до руководства транспортних підприємств можливість привлечення транспортних слідів. Хоча евакуаційний пункт в сільському клубі давали інструкцію кожному, шановні, це у нас іде навчання. Не доведи, господи. чтобы действительно так и осталось. Да, Алла, забирай наши. А куда вы тоже уезжаете? В автобус. В автобусе, да? Все, давай. Добровольська Катерина Миколаївна. Облдержадміністрації. Поняли, поняли. Телефон чергового 24. А, а, телефон. А, два, я можу я вам дати Дякую. Прогуділи 2-3 хвилини і пішли далі працювати. Вивозимо, виносимо сусіди, повідомлені те, що вони мають винести, допомогти винести, поки прибудуть медики. У нас медики на місці є фільш... є амбулаторія, яка працює, яким вже сообщили, які ждуть там.

Ленинский район. Так, по детским учебным транспортное средство.

У нас сьогодні проводиться тренування, евакуації по сигналу Тривога. В школі у нас 800 дітей. Сьогодні зараз тут у нас тільки основна школа, тому що початкова школа вже закінчилась навчання. Відповідно, сигналу тривоги, ми всі вийшли так. Організована ці питання у нас вивчаються на уроках предмету основи здоров'я в старшій школі. Це предмет захист вітчизни, де є уроки цивільного захисту. І підсумковий завжди підсумковий день. Підсумок ми проводимо, Це коли в квітні проводимо підсумковий день цивільного захисту. Так що року такі тренування у нас проходять. школы 28 посадочных мест сейчас 1000 лежачих мест мы говорим о количестве людей в спортивном зале на матах, порядка 60 человек у канализация городская также на базе столовой школы организовано горячее питание каша с тушенкой на 1200 человек, хлеб 170 буханок, горячий чай 250 литров и булочки 1200 штук. Мы сегодня находимся на учениях, связанных с проведением эвакуации населения, части населения Ленинского района в результате возникновения угрозы обстрела, артиллерийского обстрела микрорайона который охватывает население порядка 11 тысяч человек. Сборный вакапункт расположен на территории 28-й школы, поэтому мы сегодня провели учение по эвакуации населения. В данный момент здесь реально эвакуированы учащиеся 20-й школы. Вот они размещены на территории вакапункта, на территории 28-й школы. Она В больнице рассчитана на 140 больных. Защита при случае возникновения чрезвычайной ситуации осуществляется следующим образом. На данный момент мы проводим тренировочные мероприятия. На соседнем объекте произошла авария техногенного характера поликлиничное отделение, дневной стационар, первые этажи подняты на третий этаж. У нас есть конференц-зал для этого размещены. Детское отделение, которое находится на втором этаже, подняли и эвакуировали на четвертый этаж. там находится, на третьем на четвертом этаже находится микрохирургическое отделение. Был такой секретный режим проведения этих учений, почему водные не знали заранее, потому что мы хотели, чтобы каждый член комиссии почувствовал себя в той ситуации, когда ему придется столкнуться с, с реальностью и понять, что он может на самом деле и чем, какой вклад в работу комиссии то, того или иного уровня он может внести. Это практическая сбор комиссии по работе которая проводилась нерабочее время. Вот мы видим, городская комиссия в 7 утра уже работает. Это работа областной комиссии, это когда вручались одновременно вводные в четырех точках. В проведении эвакуации принимали участие все четыре района города Николаева. Администрации Центрального Ленинского района проводили практические мероприятия по отселению населения, которые возможно, могли попасть в зону артиллерийского обстрела, согласно водной, и зону химического заражения. Проводили разворачивание сборных эвакуационных пунктов и проводили практические мероприятия по эвакуации детей с учебных учреждений. В это же время администрации Заводского корабельного района проводили разворачивание приемных эвакуационных пунктов для эвакуационного населения. Должен доложить, что все учреждения, все организации, которые были задействованы на учениях, показали высокий профессионализм, на должном профессиональном уровне провели все мероприятия. Я считаю, что и городская комиссия, и районная комиссия по эвакуации, а также все учреждения, предприятия, которые задействованы согласно планам, готовы к проведению подобного рода действий, эвакуации. Ну, естественно, дай бог, чтобы это всегда только было у нас в учебных планах и проводилось, скажем, в учебных тренировках.